этот светлый праздник собрали все те, которые долгое время всегда с нами, и которые те люди, которые в путь, наверное, уже долгое время окупаются нам и нашим детям для нас добротой и возможностью нашим детям предоставить всегда праздник, потому что мы все прекрасно знаем, что все любой праздник детства – это сказки, игрушки, игры. И, естественно, очень всегда добрые, благородные люди. И поэтому спасибо вам большое за доставленные подарки, за денежные средства. Мы говорим вам спасибо сердечное, действительно, потому что это большая возможность доставить нашим детям замечательные минуты восхищения, минуты доброты и радости. А ваши добрые, чуткие сердца, наверное, все-таки понимают о том, что мы всегда благодарны вам, и пусть эта доброта, которую вы проявляете к нашим детям, возродится к вам, ну, я думаю, что неиссякаемой энергией, добротой и личного вам благополучия. Спасибо большое. Ты бы лучше, лиса, не за зайцами бегала и цветочки не топтала, а лучше бы с нами поиграла, потанцевала. Смотри, угощение тебе перепадет. Ой, да я с радостью. Выручал меня не раз быстрый русский перепляс. Весело, легко, задорно пляшут все без остановки. Я прошу пути другой, всех со мной так, а потом еще другой, всех со мной вот так. Влево-вправо повернитесь на ноге одной. Если получился танец, значит он крутой. Мне никак нельзя жить без вас, друзья. Значит, в этот час танец мой для вас. Я хочу опять с вами танцевать и движения повторять. А теперь крутите разом все рукой, ногой и движения повторяйте все сейчас со мной. Покружитесь очень быстро на ноге одной. Если получился танец, значит он крутой. Мне никак нельзя жить без вас, друзья. Значит, в этот час танец мой для вас. Я хочу опять с вами танцевать и движения повторять. Вот и подошел к концу наш праздник. Надеюсь, он принес вам массу удовольствия, улыбок, положительных эмоций. А самое главное, хорошее настроение на весь день. Дорогие дети, наши гости, для вас тоже поздравить с праздником Марии. Наверное, надо получить подарки. От улыбки хмурый день светлеет, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.